Пришли первые лица, и если вы хотите знать, то сначала земля была отведена не то в новая Слободка, а она была отведена тол ЛВК. Существует такая схема, когда ты себе отвел землю, чтобы у тебя ее не забрали, ее быстренько нужно перепродать, и тогда ты уже становишься добросовестным приобретателем, потому что тогда землю у тебя отобрать очень трудно. Таким образом была проделана вот эта схема. Когда мы были на отологе в субботу, да, что вот это вот гражданское формирование левый берег, оно ходило с одной стройки тера капитал на другую стройку, что дает нам основания понять, что это две взаимосвязанные компании. Представитель новой Слободки нам рассказал, что там будет построено три высотки, вот на этом маленьком так по 20 этажей 25. по 25 этажей паркингов не будет. Они говорят, здесь потому что там площадь, стоит здесь. вода. Мы говорим, где у вас будет паркинг? Они говорят: у нас паркинг будет на кирпичном заводе. Я говорю, ну ведь кирпичный завод это не ваши земли. Почему вы распоряжаете землями, которые не принадлежат вам? Скажите, где ваш паркинг? Потому что у них четко написано по-моему в дозволе строительство домов с подземными паркингами. То есть там уже есть обман в том дозволе, Значит, все их машины, не только как то в и тут, они будут стоять где? На улице Никольского слободской они будут стоять в наших дворах. А поскольку эти дома строятся не для бедных, то там в каждой квартире должно быть ну, минимум по две, а иногда может быть и по три машины. По одной машине там точно будет на одну квартиру. Учитывая, что они не выдерживают расстояние от Днепра, хотя бы 100 метров, так? как считал руководитель Киев проекта, он говорит, ну вот я как посчитал, 150 метров, еще значит 10 метров зеленая зона, 20 метров объездная круговая пожарная дорога, еще там 10 метров до дома, и того получится 100 метров. Они строят 50 метров от берега. Это значит 50 метров. Это не будет ни пляж, ни зеленая зона, так? Они, скорее всего, на этой набережной они ее в бетон зашьют, сделают вот как э, с той стороны укрепляют, бетонную стену. И, возможно, вот частично на вот этом основании, силобате, они будут ставить свои машины. То есть, на самом деле, даже исходя вот, физически из того количества земли, там абсолютно на берег ничего не остается. Самое большее, что могут нам обещать, и то это то Капитал, что, возможно, мы вам оставим часть зеленой зоны. То есть мы вам сделаем, как они сказали, спортивный майданчик. Но у нас и сейчас там есть спортивный майданчик, детский майданчик, теннисный пляж. Ну какая разница, оно же оно не наше, но мы им пользовались, пока его не отобрали. А взамен этого мы получим один маленький спортивный майданчик, возможно не будем иметь туда вы за не так беспокоитесь? В чем вопрос еще? Я не за них беспокоюсь, я беспокоюсь за вас, понимаете? Дело в том, что еще. Когда у нас...